О, чихнула в понедельник, значит прибыль будет. Ой, нехорошо во вторник чихать, это ж теперь должники надоедят. О, чих в среду, жди похвалы. Ой, ну чё ты в четверг чихаешь? Ты злишься, что ли? Ой, это в пятницу расчихалась. Да все, неприятную встречу жди. О, ну зачем в субботу-то чихать? Теперь придется о покойниках слушать. Че ты в воскресенье чихаешь? В гости собралась, что ли? Ба, откуда ты эту фигню берешь? У меня просто аллергия.